Друзья, приветствую вас на канале Ниндзя Капитал. Это утренний обзор. Давайте рассмотрим текущие события, что произошло, что происходит, как это повлияет сегодня на движение в долларе, нефти, золоте, рубле, РТС и других активах. И посмотрим, что вообще творится, каковы последствия вчерашнего решения ФРС и того, что происходит сегодня. Так, смотрите, ФРС приняла вполне ожидаемое решение. То есть, конечно же, никто ставки повышать и в помине такого не было. Риторика была весьма мягкой, осторожной, что количественное смягчение во всех его видах будет продолжено, пока не выйдут на ключевые показатели по рынку труда. ФРС, как я неоднократно говорил, в большей степени ориентирована на восстановление экономики. Критерии восстановления экономики состоят из двух факторов. Это занятость и рост реальных доходов. Вот на этих цифрах ФРС и сосредоточена. Здесь сейчас достаточно вольное такое отношение к инфляции сложилось. Они предполагают, что инфляция 2% среднегодовой размер пока еще не превысила. Я думаю, здесь динамика вот этого расчета показателя средневзвешенная за год, она будет меняться. Если будет продолжение восстановления рынка труда, которое заключается в снижении первичных заявок, снижении безработицы общей и рост реальных доходов. Вот эти три составляющие краеугольного камня, пока они продолжают хоть какие-то надежды давать на восстановление, то есть снижение безработицы, рост реальных доходов, соответственно, ФРС будет более или менее сквозь пальцы смотреть на инфляцию. В чем здесь заключается проблема? В том, что выросла инфляция издержек. Мы с вами неоднократно мониторим Baltic Dry, стоимость морского фрахта. Потом то, что связано со стоимостью ИПЦ, индекс потребительских цен, индекс цен производителей. Здесь рост пока что продолжается. И здесь момент заключается в том, что вот эти показатели, связанные с индексом потребительских цен, с индексом цен производителей, стоимость бензина, сырья и так далее, это в конечном счете пожирает реальные доходы населения. Пожирает реальные доходы населения, и с другой стороны оказывает негативное воздействие предоставленные меры финансовой помощи, которые способствуют тому, чтобы часть людей не выходила работать, потому что им выгоднее получать стимулирующие выплаты. Соответственно, вот такая многофакторная система, многоходовочка. Сейчас ФРС пока что, я считаю, достаточно глубинное заявление сделала, но осенью тональность может смениться, потому что во-первых, так или иначе начнет буксовать восстановление рынка труда. Оно уже на самом деле буксует, как ни крути. И второй момент, вот инфляция, которая накопилась, они говорят, что 2%, пока 2% среднегодовая, то ничего страшного, даже если немножко вырастет, тоже ничего страшного. Но как только стагнация восстановления на рынке труда продолжится, а осенью она уже начнет закрепляться, скорее всего, то здесь вот эта инфляция, она будет усиливать спад на рынке труда, спад восстановления. И, соответственно, здесь ФРС, возможно, прибегнет к каким-то достаточно оперативным и суровым действиям. Ну а пока все хорошо, солнышко светит, лето, все прекрасно. Но немножко дождик прошел, но ничего страшного. Так, друзья, ко вчерашним событиям, если возвращаться, данные под покровом тьмы Госкомстат выдал, соответственно, объем розничных продаж год к году. Так, и что мы видим по дорогой стране? Розничные продажи падают, они ниже предыдущего месяца, когда возник отскок постковидный, ниже прогноза, то есть это говорит о снижении благосостояния, то есть оно как бы не растет в том объеме, в котором вроде как предполагалось. При этом вроде как наблюдается снижение уровня безработицы. Так, совсем под покровом тьмы вышли данные ВВП год к году 8,5%.
Ну, соответственно, это рост по сравнению с ковидным провалом. Как мы видим, предыдущее значение было больше, то есть сейчас уже восстановление, оно протекает не так бурно. Ну и потом, восстановление, оно связано с тем, что российская экономика находилась на сниженной базе, так называемой. И поэтому здесь, ну как у большинства даже развитых стран, такого отскока его не происходило. Так, друзья, далее сегодня то, что касается важных событий. Изменение количества безработных в Германии в 11 часов. В 14:30 вот ЕЦБ тоже поддерживает тональность. Публикация протокола ЕЦБ по монетарной политике. Ну и далее 15:30 ВВП США. И число первичных заявок на получение пособий по безработице как раз один из тех показателей, с которым связана политика ФРС. И далее индекс незавершенных продаж на рынке недвижимости США. То есть сегодня такой достаточно бодрый день. Произошло заседание ФРС, вчера важное событие, но оно имело вполне ожидаемый результат. И там по сути все определялось эмоциональной реакцией на него. Вот. И сейчас, соответственно, на сегодня уже время собирать урожай. И посмотрим, какие данные выйдут, особенно по Соединенным Штатам. Так, ну давайте вернемся к американской повестке дня. Что тут на сегодня? Robinhood по факту IPO вниз котировочки пошли. Ну, здесь, я думаю, с Robinhood история будет очень увлекательной и долгоиграющей. Потому что, как ни крути, если их SEC не зажмет как следует, я думаю, у них, в общем-то, достаточно высокие перспективы в плане развития и роста, в том числе и стоимости котировок их акций. Так, но на самом деле сегодня рынки прикованы к заседанию китайского политбюро. Вчера была встреча с китайскими инвестбанкирами, там телефонная конференция у КПК. Вот, убедили они, ну как убедили, принудили или уговорили, я не знаю, выкупить просадку, ну по крайней мере попытаться выкупить просадку китайских бумаг, особенно того, что связано с хай-теком и с образованием. Были заверения относительно того, что это не специально, что это, в общем-то, политика. Она и ранее была построена и в ближайшем будущем будет ориентирована на так называемую социальную справедливость, каждому по способностям, каждому по труду. При этом попытка сохранить все рыночные механизмы, которые в Китае в той или иной степени существуют. Вот. Ну и сегодня поэтому на китайском рынке происходит отскок. Вот ключевые показатели, к которым стремится китайское правительство. Соответственно, сегодня они будут по политике делать заявление, что на самом деле то, что происходило, вот этот вот обвал, он связан с тем, что они пытаются бороться с так называемым диким крупным капитализмом и, соответственно, выстроить общество справедливости и порядка. Вот. Но смотрите, на самом деле, я думаю, здесь вот их действия, они действительно были фундаментально обоснованы с тем, что в системе назревает кризис, и они как-то, возможно, даже пока еще нету четкого понимания, в каком объеме произойдет кризис, но всегда как бы на интуитивном уровне начинают предприниматься какие-то действия, которые в дальнейшем они сделают просадку и падение не такой болезненной, как если бы сразу там с 5000 падать, например, до 1000 или до 1500. Так, друзья, ну вот китайский индекс, все внимание к Китаю сегодня, наверное, будет приковано. Такой вот отскок. Китайские инвестбанкиры, возможно, вняли уговором выкупить рынок. Возможно, в связи с позитивными ожиданиями в части того, что коммунистическая партия сделает заявочку по факту заседания своей политики. Но на самом деле, как мы с вами видим, здесь ну, достаточно такой механический отскок получился, то есть он без энтузиазма, без огонька и задоринки. То есть просто такое ощущение, что кто-то вот что-то сделал, потому что нужно, а дальше как бы энергия закончилась. Поэтому здесь, с моей точки зрения, вот это заседание КПК, ну, здесь масса идет обсуждений по поводу того, надо или не надо откупать
китайские акции на отскок. Я свою точку зрения озвучил, она в телеграм-канале есть, что ну, возможно на отскок покупать их и надо, но это очень рисковая игра. Там, где есть ограничения в обороте, ограничения свобод, оно в любой момент может либо рухнуть, либо начать непрогнозируемо двигаться вниз. Поэтому, да, вот такой отскок получился. Если кто-то брал на себя риск, выкупал, он заработал прибыль, но здесь надо четко понимать, что по Китаю могут быть очень резкие движения вниз. И вот это движение, которое пошло, с моей точки зрения, оно не закончено. То есть это показатель того, что весьма вероятно, даже если сейчас они разгонят выкуп, то потом все равно отсюда весьма вероятно вот это движение, оно повторится. И опять же, здесь дело, ну как бы и в техническом анализе, в том, что пошел такой спад, и в фундаментальных причинах, потому что действительно китайская экономика, она имеет очень-очень много перекосов. Как бы там ни ругали загнивающий Запад, который вот-вот должен развалиться, загнить и вообще непонятно во что превратиться, здесь проблем гораздо больше. Эти проблемы, они до какого-то момента сдерживаются, зарисовываются, а когда что-то сдерживается и зарисовывается, оно имеет обыкновение в определенный момент внезапно взять и наступить. И поэтому, несмотря на этот отскок, во-первых, отскок без особого огонька произошел, видите, уже как бы откатывается. Во-вторых, я считаю, что все-таки китайский рынок, он очень рискован. Так, друзья, ну давайте к Америке перейдем. NASDAQ вчера он достаточно несущественно так поколебался. Накануне было значительно большее движение. Высокотехнологический сектор США вчера, можно сказать, застрял в боковике. Ну и, кстати, здесь достаточно позитивно неделя в части отчетности проходит в Соединенных Штатах, и поэтому, если бы не вот эта вспышка дельта ковида, то американский рынок переписал бы очередные максимумы. Хотя здесь тоже момент достаточно такой спорный, потому что если бы он переписал максимум, если бы не было вспышки дельта ковид, то риторика ФРС, наверное, была бы совсем другой. Так, друзья, далее S&P 500. Здесь ситуация схожая с NASDAQ, но она немножко такая затертая, завуалированная. Небольшой рост, и сегодня, соответственно, это SFD на фьючерс, продолжается движение вот в этом боковике. Ну, весьма вероятно, наиболее вероятно, что сегодня будет консолидация, по крайней мере, до выхода важной американской статистики по первичным заявкам, по незавершенным продажам на рынке недвижимости. До этого момента, я думаю, боковичок в этом диапазоне будет. Так, ну и самое главное, индекс волатильности, он упал. Он вчера упал и ушел ниже 18,5. Это хорошее предзнаменование того, что, возможно, в ближайшее время мы дальнейшее движение наверх не увидим. Он будет какое-то время консолидироваться. И, соответственно, для рынков это было бы спокойствие и, возможно, даже какой-то еще рост. Ну и, кстати, друзья, по поводу Китая. Возможно, действительно, все вот эти события с провалом, по крайней мере сейчас локально, в краткосрочной перспективе, они были связаны с вот этим заседанием Коммунистической партии Китая, и решили пожестить. Сейчас типа все это дело откатится, рынок, ну, по крайней мере, большинство котировок, возможно, вернутся на те значения, которые были. Но, с другой стороны, я думаю, средний и долгосрочный тренд по Китаю, он будет негативный. Даже если сейчас какие-то компании выправятся, отскочат в полном объеме, я думаю, все равно это не изменит среднюю и долгосрочную ситуацию по Китаю. Так, друзья, далее нефть. Но здесь все отлично. Идет попытка закрепиться в диапазоне 74,5, 75,3. Вот этот вот диапазон сейчас рулит. Соответственно, если сегодня мы 75,3 пробиваем и начинается проторговочка, следующая цель — это закрепление в районе уровня 76,2. Так, ну вот, переходя на часовик, идет попытка немножко остудиться. Если вот это вот снижение, которое здесь сейчас разворот произошел, не приводит к пробитию 74,6, то у нас вот это все движение выкупается и идет на пробитие 75,3 и на рост.
Так, друзья, далее индекс доллара DXY. Доктор Пауэлл сдал доллар. Сегодня или завтра будет тестирование 92. Если здесь возникает пробой на объеме, то, соответственно, нас ждет возврат к вот этой линии 91,5. Сейчас масса аналитических материалов относительно того, что Европа она будет опережать Америку в постковидном восстановлении на данном этапе. Это связано с ситуацией так называемого дельта штамма коронавируса. На самом деле, я думаю, здесь ситуация немножко в другом заключается. Возможно, дельта штамм коронавируса он и при чем, но в большей степени то, что Америка она очень сильно пострадала, больше Европы от коронавируса, и, соответственно, она сильнее отскочила. Сейчас как бы Европа, она все-таки, я считаю, с моей точки зрения, поменьше. Это не значит, что там не было значительной просадки и ВВП и так далее. Но сейчас как бы Европа, она более плавно движется, и она начинает набирать обороты. И, возможно, действительно в ближайшее время мы увидим по Европе более ощутимое движение. Ну, по крайней мере, если этой осенью не произойдет обвала, который, исходя из тенденций, вполне возможен в начале октября, то, соответственно, я думаю, Европа перехватит пальму первенства восстановления. Так, друзья, далее золото. Здесь все отлично, все прекрасно. Сегодня уже 1814 сделали. Если отката с пробоем 1806 не происходит, у нас на сегодня по золоту цель движения 1831. Главное закрепиться в районе 1814. Денежку будут печатать, завозить, и поэтому все хорошо. Так, друзья, далее серебро. Смотрите, высадка десанта вот это завершилась. Здесь абсолютно четко сигнал на то, что в случае закрепления выше уровня 24,94, выше этого значения, отсюда пойдет следующий импульс движения, у которого цель вот эта рыженькая линия 26. Так, друзья, далее рубль-доллар, сишечка, фьючерс. Давайте сегодня фьючерс для разнообразия посмотрим. Ну вот, по сишке есть уровень, который 73,98. Соответственно, этот уровень, если он сегодня в течение дня не пробивается, то здесь у нас возникает разворотная формация, и цель отскока движения первая находится на 74,3. Вот здесь вот. Если возникает пробой здесь, то, соответственно, может развиться очень сильное укрепление рубля. Сейчас давайте посмотрим. Так, ну и по дневочкам у нас по нему цель движения находится в районе 73,20. Вот сюда. То есть, если он здесь пробивает и начинает проваливаться на объемах, то цель движения может быть не сразу на растущей нефти. Вполне может произойти вот здесь вот. Единственное, какой момент. Налоговый период завершен. Сейчас нужна валюта для доконвертации дивидендов, и поэтому, конечно, вот это вот движение сейчас его может не произойти. Локально по часовику удержание вот этого уровня 73 950 74 немножко отличается от спота, придет к тому, что отсюда будет отскок. Ну, сегодня просто напрашивается отскок. И цель отскока движения вот сюда, вот 74 290. Так, друзья, далее евро-рубль. Давайте фьючерс посмотрим. Здесь у нас вот это движение, которое происходит, консолидация на хае. Евро начал расти к доллару, и поэтому, если все-таки будет пробой вот этого верхнего значения 87 960, у нас есть цель движения, которая находится вот здесь вот 88-100, либо короткий выстрел на нее, либо планомерное движение к этой цели. Ну и, соответственно, здесь, если возникает противоход и пробой 87-800, то отсюда нас ждет движение, укрепление рубля, цель движения 87-700, 87-720, вот сюда, к этому значению. Так, друзья, далее РТС, фьючерс. Ну, здесь у нас вот закрепление на 161 200 произошло. Соответственно, если сегодня мы продолжаем торговаться выше этого значения,
то сегодня либо завтра нас ждет следующая итерация движения на 163 200, 163 300. Так, ну и часовой таймфрейм. Здесь у нас есть уровень, это 161 тысяча, 160 850, вот этот диапазон. Если его не пробиваем, то сегодня уже весьма вероятно по факту закрепления следующая цель 163 200, вот сюда вот. Так, друзья, все, основные инструменты, основные новости. Спасибо за внимание. Если вам понравилось, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Счастливо!